Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Сегодня хочу приготовить с вами национальную дагестанскую кухню и будем готовить вкусные, сочные и ароматные чуду с мясом. Они пользуются большой популярностью как у самих дагестанцев, так и у гостей нашего солнечного гостеприимного Дагестана. Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне! Сначала приготовим тесто. Я отвесила 700 грамм пшеничной муки высшего сорта. Обязательно заранее просеиваю. Сюда же добавляю одну чайную ложку соли. У меня морская. И сюда же добавляю комнатной температуры воду. 500 миллилитров. Нам нужно замесить мягкое тесто. Оно должно держать форму. Не так, чтобы совсем мягкое, потому что тесто у нас еще будет отдыхать. И когда клейковина откроется, оно будет слишком мягкое. Вам трудно будет его раскатывать. Мы будем готовить чудо на тонком тесте, без добавления дрожжей. Очень вкусное и сочное чудо получается. И сейчас мы выкладываем тесто на рабочую поверхность и вымешиваем тесто минут 5-7. Когда тесто у нас уже готово, мы его накрываем либо миской, чтобы оно не заветривалось, либо пленкой. И дадим ему минут 30 отдохнуть, чтобы клейковина раскрылась в муке. Пока тесто отдыхает, подготовим начинку. У меня телятина, фарш 1 килограмм. Сюда же я добавляю жир 150 грамм, нарезанный кусочками. И картошку натерла 2 средние картофелины на крупной терке. А также добавляем мелко нарезанный лук кубиком. У меня три головки средние. Обязательно, когда нарежем лук, нужно его немножко пожимкать, чтобы он стал мягким и не рвал тесто при формировании чуду. И сейчас добавляем специи. На килограмм фарша я добавляю одну столовую ложку соли. Из расчета на 100 грамм фарша 1 грамм соли. У меня морская соль. Я добавляю хорошую чайную ложку зиры, немного ее перетираю, либо можете добавить кумин красный молотый перец по вкусу. Немного добавляю паприки. Черный молотый перец тоже все по вкусу. И я люблю кориандр. Немного добавляем воды и все хорошо смешиваем. Воды я добавила 100 мл. Посмотрите, фарш у нас очень воздушный и нежный. Очень важно. Сочные будут чудом. Тесто великолепно отдохнуло. И делим его на две части неравные. Это у нас будет основание. Ну, я еще буду взвешивать. И 4 маленькие части. Итак, у меня получилось 4 шарика по 200 грамм. И 4 шарика по 84 грамма. И сейчас перекладываем на противень. Нам нужно прикрыть пленочкой и полотенцем. Подпылила мукой. выкладываем, посыпаю сверху тоже мукой, чтобы не прилипало к пленке. И дадим буквально минут 10 отдохнуть от нашему тесту. Подпыляем мукой и раскатываем не очень тонко. Вот такая толщина должна быть. Если раскатаете слишком тонко, то они будут жестковатые. Это пресное тесто. Вы можете овальной формы. Я буду делать кругленькие. Основание у нас готово. Сворачиваем вот так. И сейчас верхнюю часть. Духовку я уже включила на 250 градусов. Она должна очень хорошо разогреться. У меня на канале есть очень много разных разновидностей чуду Я оставлю ссылочки под видео в описании и на экране. Посмотрите, я думаю, будет вам эта информация полезна и интересна. Вторая часть тоже готова, тоже сворачиваем вот так и начинаем собирать чудо. Слегка подпыляем мукой и собирать чудо будем здесь. Выкладываем фарш. Если у вас фарш постный, то вот сюда можно сверху нарезать сливочное масло. Верхнюю часть выкладываем и начинаем лепить знаменитую дагестанскую косичку. Вот так помогаем. Взбиваем одно яйцо и будем сейчас сверху смазывать чудо. Обязательно оставляем отверстие, чтобы пар вырывался и не порвал чудо, и чтобы оно не взбухло. И сейчас отправляем минут на 25, на 15-20 минут, на 250 градусов, включаем вверх-вниз. Как только первые крапушки начнут появляться, вы уже почувствуете, будет характерный очень вкусный запах, чудо готовы. И начинаем лепить. Вот так, цепляем тесто. одним пальчиком и вторым. Подушечками пальцев вот так прижимаем и покрутим. Отправляем в духовку. Чудо готово. Как же вкусно и ароматно пахнет на кухне. Я вам просто не могу передать этот аромат. Я бы с удовольствием вас всех угостила. Следующее чудо. Они получаются с корочкой. Сначала жестковаты. Смазываем сливочным маслом немножко, чтобы попало и в серединку. И обязательно нужно накрыть либо пленкой и полотенцем, чтобы они смягчились через минут 15-20 уже их можно пробовать. Итак, дорогие друзья, если понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком, делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Я вам буду очень признательна за комментарии, что бы вы хотели со мной еще приготовить. Если вы еще не подписаны, обязательно подписывайтесь и не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до новых встреч, друзья, на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Пока-пока.